Итак, варим решетку для камина. Приходится варить в таких вот нечеловеческих условиях. Но на производство вести нет смысла. Значит, что делаем? Выставили, отбили диагонали, прихватили. Теперь сделали, нарезали, соответственно, все детали. Решетка будет открываться. Одна дверь, вторая дверь. Взяли трубу, разрезали ее вдоль. Нет у нас полосы нужного размера. И сделали вот такие маленькие детальки. Из этих деталек мы, соответственно, сделали упорчики. Все. И вот теперь, как видно, у нас по всей длине, тут есть, понятно, косяки на ровность профиля, ровность квадрата, вернее. Вот у нас вот везде почти идеальный зазор. Все, дальше покажем еще, что наварим, покажем еще.